Ну чё, всем здорово, народ, это новый видос Doghouse Мегавейс на ваших экранах. Ребят, по балику ровно 2 лимончика у нас, погнали уже брать первую бонуску, 280 тысяч рублей. Вот такой у нас интересный старт. Посмотрим, что получится этим прекрасным вечером. Вот, ребят, если ролик вам понравится, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые видосики, стримчики и всякую другую раскайфовку. Ну а мы начинаем, и цель... Кто смотрел прошлое видео уже сегодня, дневное, на удивление, дневная сессия оказалась плюсовая. Поэтому хотелось бы, наверное, продолжить серию плюсов этим вечером и не проебать. Поэтому будем на это надеяться, будем смотреть по факту. Вот, потому что последние дни было так, что мы днем капусту проебали, вечером камбэкнули. А сегодня днем мы чуть-чуть приподняли, и сессия была интересная. Вот, поэтому вопрос, что нас ждет вечером. Ну, короче, пока вообще непонятно. Может быть и проебем, может быть поднимем. Результаты могут быть абсолютно разные. Первая бонуска минусовая. Давай повтор по 2800 пока. Дай четвертую лапу сразу, не? Будет интересно, не хочет. Сучонок, ладно. 2800 рублей. Ставочка. Солидная. Смотрим. О, у меня еще нахуй интернет рипнулся, походу, да, или слот завис. Ну, а сейчас, секунду. Забейте, просто слотецкий залагал. Все четко, смотрим дальше. Вот, ребят, также напомню, что сегодня, если что, играем на новом проекте Irwin, как и все последнее время. Здесь быстрые выводы, нету верификации, максимальный РТП. И для новых игроков есть подгончик от меня в виде бонуса 100 фриспинов просто за регистрацию без депозита. Вот, собаки там тоже есть, ребят, в этих фриспинах. Можете залететь, покрутить, может быть, что-то вкусненькое, хорошенькое вам подзанесет, монету поднимете, будет приятно. Вот, и будьте, пожалуйста, внимательны, нужно обязательно вводить промокод при регистрации, иначе вам просто тупо ничего не дадут, ребят. Все ссылки, сам промокод и инструкция, как все правильно сделать, все это есть у меня в телеге в последнем посте. Ссылочка на телегу находится в шапке профиля моего YouTube канала, либо же в закрепленном комментарии под этим видео или в описании. Поэтому как вам по кайфу, так и переходите. И желаю вам удачи, надеюсь, фриспинчики реально что-то вкусненькое подзанесут. Брат, а вторая бонуска радует реально. Посмотри, какая красота начинает происходить. Жалко, будки на пятый не хватает, сука. Не, ну слушай, плюсовая. Базару Зира, X200 есть, приятненько, 2800. И мы от стартового баланса в плюсе. Приятно. Поехали дальше, пока по 2800. Вот, а там, если что, будем повышать, понижать. Брат, 4 лапы нахуй, сюда их. Я заметил, что в последнее время 4 лапы стали реже падать и стали качественнее играть. Потому что, ну не знаю, если взять, например, там... Месяц назад, то они, блядь, сука, очень часто падали, но вообще крайне не играли. Сейчас это, конечно, 4 лапы, если ты поймал, это не значит, что ты занос, но они стали реже падать и качественнее играть, поэтому каждая бонуска на 4 лапы имеет такое прям, короче, хороший шанс она имеет. Ее интересно смотреть, но, блядь, все зависит от того, будет ли будка ебаная на 4-м барабане, все. Это база этого слота, это просто база, брат. Но база не упала в этой бонуске, походу, да? Даже если сейчас упадет, тут уже 3 спина остается, забей. Да, 2 спина, неудача. Дефолтик, 2-3 барабан, будки все по 2х и ничего хорошего. Ну, одна линия розовых собак такая, более-менее, хоть что-то. Пол бонуски отдали, мопсики еще. Ой, вот был бы еще 4-й барабан, мопсы еще подыграли, было бы приятно. Ладно. Минусовая, не страшно. Не страшно, переживем. Поехали, 280 тысяч дальше. Если будем минусоваться, то будем пробовать рисковать, будем поднимать ставку. Пока непонятно, как вот дневная сессия была, знаешь, такая, бля, сука, странная, байтище. То есть бонусы постоянно плюсовые, постоянно будки ставят. Ну прям сильный занос не дает. Вот то символы дешевенькие играют, то там, ну короче, то там, то сям, но вот x300 и все. И максимум. А вот как вечерняя сессия себя покажет, пока вообще абсолютно непонятно. Слишком рано судить. 5 есть, 4 нету, ласпин. Все понял, пустая. Слушай, ну, вот как будто бы сейчас можно и поднять уже ставку. 300 кэсиков. Поехали, братик, 300 тысяч. Вот это уже хорошая сумма, хорошая заявка. Можно по 300, по 320 поиграть.
2 спина пустые, спасибо, блядь. Спасибо, брат! Еще обычный вайлд упал, такое себе, сомнительно очень. Это неинтересно. Можно скипнуть, честно. Ну, давайте не будем время тратить. И возьмем следующую по 3200 просто. Так, с 3200, 3200, 3200. Поехали, камцумоном. Чизес. О, 4 лапы по 3200. Блядь, это вторая за эту сессию. Вторая, брат, на 4 лапы. Поехали. 12 спинов. Надеюсь, хорошая. Надеюсь, будка на 4 будет, сука. Вот, ребят, также забыл вам сказать, напоминаю, еще обязательно подписывайтесь на мою телегу, потому что там у меня постоянно денежные розыгрыши проходят, всякие ваучеры, промокодики, рулетки. Вот, то есть тоже можете на халяву монету залутать. Это помимо бонуса став респинов, вот, который за регистрацию бездепозитная. То есть зашли в телегу, подписались, все, вы автоматически участвуете. Вот, и кому интересно, читайте последний постик в телеге, забирайте 100 респинов. Вот, ссылочка на телегу, напоминаю, находится в шапке профиля моего YouTube канала, либо же в закрепленном комментарии под этим видео. Так что залетели, подписались, раскайфовались, поучаствовали в розыгрышах, выиграли, капусту забрали, приятно, приятно, естественно. Вот, также сегодня вам туда, ребят, в телегу закинуть 10 промокодов по 1000 рублей каждый на Ирвин проект, ну, на проекте, где сегодня играем, на Ирвине. Плюс завтра будет рулеточка на 10 победителей. В общем, такие подгончики каждый день, то есть шансы забрать капусту высокие. Вот. И вторая бонуска, брат, на 4 лапы, что-то ни о чем, нахуй. Что-то ни о чем. Я ее вроде начал хвалить, блять, а она, посмотри, что делает. Не дает будку на 4, ставит Окупалова и все. Ну что за дела? Ну что за дела, нахуй? Пиздец. Похвалил. Короче, ладно, молчу, поехали. По 3200, повторчик. Ну уже... Так, знаешь, минус ощущается уже, ощущается. Холодно на улице. Минус уже такой. Неприятный на балансе, так что... Есть подозрение, что днем играл, а сейчас не будет. Ага. Ну все, будки на 4 нету. Ну, слышал. Ладно, ждем бонуску с будкой на 4 и будем надеяться, что она что-то хорошее даст. Ну, как будто бы и x200 уже, блядь, не отделаться. Ну, уже надо нормально ставить. Слушай, 360 тысяч, поехали. Давай третью лапу и 4. Давай 4. Вот, блядь, третья бонуска на 4 лапы. Должна быть она, сука, должна дать. Но, к сожалению, не сейчас. Так, глянь, синие собаки, 6 штук, нихуя себе. Ты лучше поставь, когда у меня линия целая будет, 6 синих собак. Все, блядь, обычный вайлд на базе, услышал. А, чувствуешь запах? Брат, чувствуешь? Да дыпом пахнет, нахуй. Я уже, блядь, сейчас чувствую, мне кажется. Сука. Да я не хочу в это ввязываться. Я на такую возню не подписывался. Но объективно, денег на 3 бонуски у нас упала будка на 4 на последней спины, и мы что-то крепко сосем, и как будто бы дососем сейчас. Не знаю, все, я начинаю тильтовать. 400 тысяч, нахуй, мне похуй. Денег на 3 бонуски, поехали. 3 по 400, да нет, и заканчиваем. Дай 4 сразу, пожалуйста, Лянь, вот посмотри, 2-й, 3-й барабан поставил, 3х одна будка, это хорошо, 4-й просто, 4-й, 5-й и пиздец. Но нет, он будет ставить королей и не давать будки, нормально. Десятки, тузы, будки нету, спасибо, хорошо играем, на x10 играем. Короли вальты, правильно, нахуй. Заебись. Ой, это что-то дюже богатый спин, 40 тысяч. Это дюже богатый. 88 косарей. От души навалил, от души. Не похуй. 500 000 нахуй. Все. Все, я... Лутка очнулась. Мне эта сессия не нравится вообще. Это кусок залупа нахуй. Я даже не хочу смотреть эту бонуску. Потому что она беспонтовая. Дай хотя бы 100 тысяч еще, блядь, чтобы это... Ну, вот сотка есть, ладно, на алын хватит, понятно.
Алын за 500, брат. Вот так вот, нахуй, поиграли. Вот так вот наигрались. Ладно, не знаю, может быть додепнем сейчас. Ну, что-то настроение так себе подкосило. Дневная более-менее, а вечер пиздец. Ладно, ребят, напоминаю, что вы по-прежнему, если что, можете залететь, забрать бонус 100 фриспинов на новом проекте Irving, где сегодня играем. Напоминаю, не просто за регистрацию, без депозита. Вот, как я вам говорил, там 6 слотов на выбор. Собаки есть, Олимпус есть, Sweet Bonanza, Sugar Rush 1000, там Клеокатра. Короче, любой слот можете выбрать, залететь, покрутить. Может быть, что-то вкусненькое, хорошее вам подзанесет. Монету поднимете, будет приятно. Вот. И будьте, пожалуйста, внимательны, ребят. Нужно обязательно вводить промокод при регистрации, иначе вам просто тупо ничего не дадут. Нужно сделать все с первого раза, потому что второго шанса, поверьте, у вас просто тупо не будет. Для этого, ребят, есть инструкция. Вот. Все вот ссылки, промокод и сама инструкция, все это находится у меня в телеге в последнем посте. Ссылочка на телегу, шапки профиля YouTube, напоминаю, либо же в закрепленном комментарии под этим видео. Вот, или в описании, поэтому как вам по кайфу, так и переходите. И желаю удачи. А у нас, брат, 4 лапы, Алын по 3000 рублей. Это последний шанс. Если эта бонуска что-то дает, у нас есть шансы дальше поиграть. Если эта бонуска такая же пустая, блядь, как и все, это уже третья, если что, третья на 4 лапы за эту сессию. Вот, то, ну... Конечно, заебись, что вот так вот 4 лапы, блядь, трижды. Ну, а хули толку, если ничего не играет? Ничего не играет. Картинка, может, красивая, а толку от нее нету. Я уверен, даже сейчас будку на 4-й не даст, ничего не будет. Это залупа, а не бонус. Я не знаю, делать додеп или нет, потому что... Ну, потому что как будто бы смысла нету, так же сейчас вынесет. А может быть, наоборот, этот пидорас сейчас заиграет. Двоякая ситуация. Как будто бы с минусами я не готов сегодня уходить. О, великие, спасибо, блядь, 3 будки по 2х, неужели вы 4-й поставили? Уже 1 спин остается, спасибо. Может, бонуску окупим, блядь, за 12 спинов, не? Уебок, блядь, Кости поставил, окупил, спасибо. Спасибо, что 80 тысяч плюсанули, ебать. Все, почти камбэкнули 2 ляма, ебать. 360, нахуй, Алын будем брать постоянно. Насколько Алына хватит, столько еще и возьмем. Либо сейчас, если эта бонуска пустая, остаток по 5000 рублей докрутим по нашей стандартной схеме. Ох, ебать, блин, будка на 4-й, ты что, заиграл? Ты начал играть, брат, или что? Посмотри, какие будки. Даже шанс на Окупалова есть. Даже есть шанс, правда. 197 тысяч, 3 спина еще. Ну нет, ну не повезло, не фартануло, не окупили. Да, вот так вот тоже бывает. И чё? За 280 Алын, поехали. Долбим Алына. Алын нон-стоп. Но это уже пустая. Раз в прошлой была будка на 4-й, значит в это не будет. О-хо-хо! Подожди, нахуй, 3 спина. Как бы тут... О, ну это нормальный спин. Пол муля, подожди, нахуй. Сейчас, блядь, выебем. А синих собак есть опция? Синих собак на ласпин или розовую сделать. 800 тысяч есть. Подожди, лянь, как будто бы живем десятки. Иди ты нахуй своими десятками. Блядь, неужели первая нормальная бонуска за сессию? Чё-то камбэкнули. Ля-ля. Типа шансы есть еще у нас. Не знаю, брат, все равно, вот, смотри, я тебе отвечаю, ну, эта сессия не игровая, это кусок залупы, это очевидно. Что бы я сейчас не делал, один хуй въебем, вот, 100%. Вот, попомни мои слова. Поэтому есть предложение жестко рисковать. Не Алын купить, потому что сейчас купим Алын, да бонуска будет нулевая. Есть вариант вот так, по 10 тысяч покрутить. Если фартанет, поставить бонус за лям, может быть, что-то даст. Если не фартанет, ну, блядь, вот так вот, нахуй. Я предлагаю вот так сделать. Сейчас, если купить 3 бонуски по 300к, поверь, они все сольют. Я этот слот, сука, наизусть знаю. Вот. Просто, может быть, какой-то есть шанс на бонуску за 1 000 000. Может быть, повезет, фартанет.
Не знаю, у меня вот такая чуйка есть только. По 10 тысяч просто зажать нахуй кнопку и ждать. Либо да, либо нет. Сука, момент истины. Дашь бонус или нет? Дашь бонус или нет? Я думаю, что не даст. Не, если надо, уже бы поставила. Сука. Уже бы, правда, поставил. Не даст, не даст. На 800 тысяч базара нет, можно было поиграть. Еще там 3 бонуски, грубо говоря, по 300к взять. Ну, блять. Нет настроения на них. Я не знаю, что делать, дадеп, нет. Сейчас бутс бонуска за 7к, смотри. Куда ты нахуй загнался? Ладно, сейчас вернусь, короче. Поехали нахуй. Спасибо, блядь. Поехали, братишечка. Дадеп лям 400. Мы начинали этот ролик, у нас было 2 ляма на балике. Днем мы начинали, короче, с ляма 400. Подняли до 2. Вечером зашли с 2, въебали. То есть, если считать за день, лям 400 плюс лям 400, 2 800. 2 800 деп. За сегодня в сумме. Так что, хуй знает, как сегодня окупиться. Я думаю, шансов нет, честно. Я, ну, короче, хочу попробовать. Но я думаю, что это все зазря. Лучше бы завтра продолжил бы. Сейчас просто въебу еще лям 400, да и все. И вот в последние дни все такие. Одна сессия плюсовая, другая в салат, нахуй. Только плюс меньше, блядь, чем минус, нахуй. Вот в чем дело. Понятно, хуйня бонуска тоже. Тоже бонуска шляпа. Была не была, нахуй. Сука, дичь какая-то, нахуй. Нормальный скрин. Нормальный, нахуй. Ну это все равно проеб. Не, ну будки мечта вообще. Две по 2х это, конечно, мечта. Алын сессия, чё? Хуярим нон-стоп алыны. Мы последние 10 минут, наверное, одни алыны берем, да?
Если я еще один додеп сделаю, я буду вообще конченным идиотом. Не, ребят, вот такой видос получился. Не хочу я, короче, нахуй ничего. Завтра будем играть дальше, завтра будем пробовать возвращать, но вот последние дни почему-то все вот так, что одна, вот реально, одна сессия в салат, а другая заносит. Просто сегодня получилось так, что, ну, наоборот, въебали все. А до этого хотя бы последние дни так, там, то небольшой плюсец, то небольшой минусец. Ну, типа, плюс-минус при своих, и это уже приятно. Были интересные сессии. Сегодня дневная была реально классная. Вот вечерняя сессия что-то началась так, более-менее, да. А дальше мы, блядь, все 10 минут брали алыны уже просто на последнем издыхании. Я уже понимал, что это все бессмысленно. И додеп это тоже был бессмысленный, честно. Ну, блядь, ладно, я попытался. Ну, да, минус за сегодня, конечно, не очень приятный. Очень большой минус. Ну, надеюсь, что завтра что-то хорошее поставят. Ладно. Если ролик понравился, ребят, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Вот. Пишите свои комментарии, что думаете. Кому интересно, можете залететь, забрать бонус 100 фриспинов просто за регистрацию без депозита вот на проекте Ирвин, где сегодня играли. Вся информация у меня в телеге в последнем посте. Вот. И подписывайтесь на телегу, чтобы участвовать в денежных розыгрышах. Туда закину вам сегодня промики по 1000 рублей, рулетка будет. Короче, просто подписывайтесь в ТГ и участвуйте в розыгрыше. Все, они там каждый день. Ссылочка на телегу, напоминаю, в закрепленном комментарии под этим видео, или в описании под роликом, или в шапке профиля моего YouTube канала. Вот, так что газуйте туда. Вот. Спасибо еще раз большое за просмотр. С вами был Димон. Всех обнял, поднял, заплакал. На связи. Увидимся в следующем ролике. Пока-пока.